В 1938 году в маленьком европейском городке была сделана, казалось бы, самая обычная фотография. На ней изображена женщина с ребенком на руках, сидящая на деревянной скамье в парке. Это был простой снимок, отражающий повседневную жизнь того времени. Никто и представить не мог, что спустя десятилетия именно эта фотография вызовет бурю обсуждений среди исследователей, историков и даже скептиков. Фотография хранилась в семейном альбоме на протяжении долгих лет. Родственники женщины считали ее просто памятью о прошлом, свидетельством тяжелых времен между двумя мировыми войнами. Но когда снимок оказался в руках группы исследователей, началось то, чего никто не ожидал. Ученые решили оцифровать старую пленку и увеличить изображение, чтобы рассмотреть детали, которые не были видны невооруженным глазом. В то время многие фотографии делались с использованием старых камер, а качество сохраняло массу скрытых нюансов. При увеличении снимка исследователи обнаружили нечто странное на заднем плане. За женщиной и ребенком в глубине кадра были видны люди. Но среди них выделялась одна фигура – человек, который выглядел совершенно неуместно для 1938 года. Его одежда, его поза и даже предмет в руках вызвали массу вопросов. На фотографии отчетливо просматривался силуэт мужчины в одежде, больше напоминающий современный стиль, легкая куртка на молнии, футболка и солнцезащитные очки. Самое удивительное, в руках он держал предмет, похожий на современный смартфон. Для 1938 года это выглядело невозможным. Ни очков такой формы, ни устройств, напоминающих телефон, в то время просто не существовало. Когда исследователи показали увеличенный фрагмент коллегам, многие отказались верить своим глазам. Сначала они подумали, что это артефакт изображения, ошибка проявки или последствия реставрации. Однако после повторного сканирования и анализа выяснилось, что изображение абсолютно подлинное. Эта находка породила множество версий и споров. Одни исследователи предположили, что это простое совпадение, мужчина мог держать в руках сигаретный футляр или маленькое зеркальце, а очки были всего лишь редкой модной новинкой того времени. Другие же настаивали, что фотография может быть одним из редких доказательств феномена хронологических аномалий, так называемых путешествий во времени. Тема путешественников во времени давно будоражит умы. Существует множество легенд и историй, в которых утверждается, что люди якобы видели странных персонажей в старых фотографиях и хрониках. Но обычно подобные находки объясняются ошибками зрения или совпадениями. В случае же с фотографией 1938 года исследователи столкнулись с феноменом, который объяснить оказалось куда сложнее. Дело в том, что изображение было проверено специалистами по подделкам. Они использовали новейшие технологии, чтобы выявить следы возможного монтажа. Но результат оказался однозначным, снимок подлинный, никаких следов вмешательства не обнаружено. Это поставило в тупик даже самых скептически настроенных экспертов. Семья, которой принадлежала фотография, также была поражена. Никто из родственников не мог объяснить, кто этот загадочный человек в кадре. Ни одна история семьи не содержала упоминания о таком человеке, а одежда явно не соответствовала духу времени. Со временем эта фотография стала предметом обсуждения в научных и околонаучных кругах. Одни считали ее доказательством того, что реальность устроена сложнее, чем мы думаем, и что, возможно, существуют временные сбои или параллельные миры. Другие настаивали на том, что это лишь иллюзия восприятия, и человек на фото был всего лишь модником того времени, случайно попавшим в кадр. Но загадки на этом не закончились. При еще большем увеличении кадра внимание исследователей привлекли глаза ребенка, сидевшего на руках матери. На фотографии они казались необычно выразительными и глубокими. Некоторые даже утверждали, что в глазах ребенка можно различить отражение того самого мужчины, что выглядел еще более странно. Эти детали вызвали новую волну теорий. Одни предположили, что речь идет о так называемом визуальном послании из будущего, которое каким-то образом оказалось запечатлено на старой пленке. Другие же рассматривали это как игру света и тени, характерную для старых фотографий. Фотография из 1938 года стала настоящим феноменом.
Ее обсуждали в прессе, на форумах, в документальных фильмах и даже в художественных произведениях. Для одних это стало сенсацией, для других – поводом еще раз напомнить, что человеческий мозг склонен видеть больше, чем есть на самом деле. Однако независимо от объяснений одно оставалось неизменным – сам факт того, что простой снимок матери и ребенка из далекого прошлого смог вызвать такой резонанс в современном мире. Может быть, это всего лишь совпадение. Может быть, игра света, редкая мода и особенности фотографии того времени. Но есть и те, кто верит, что подобные находки – это подсказки, оставленные для нас. Подсказки, которые напоминают, время не так линейно и просто, как мы привыкли думать. Женщина с ребенком на руках, застывшая в моменте 1938 года, даже не подозревала, что их снимок спустя десятилетия станет символом одной из самых загадочных тайн. И, возможно, именно такие детали прошлого когда-нибудь помогут нам понять истинную природу времени и мира, в котором мы живем. История этой фотографии продолжает жить. Одни исследователи уверены, что она лишь подогревает мифы о путешественниках во времени, другие, что это загадка, которую еще предстоит разгадать. Но несомненно одно, каждый раз, когда люди смотрят на это изображение, они задают себе один и тот же вопрос: а что, если время действительно не имеет границ? И, глядя на эту фотографию, невозможно избавиться от ощущения, что в ее тишине и простоте скрыта великая тайна, которую мы пока просто не способны понять.